связи с возрастанием заболеваний выше 150 человек с пневмонией у нас одномоментно в больнице не находилось. 138, 124, 150 максимально. Из 210 коек у нас выделено 170 коек под лечение больных с пневмонией, осложненных ковидом. Вот, из 120, как я сказал, 130 половина с подтвержденным диагнозом ковид. Скажіть, будь ласка, скільки людей наразі перебувають на кислородних концентраторах? На сьогоднішній момент кислородну підтримку получають 43 пацієнти. От, на 42 на кислородному концентраторі, один на неінвазивній терапії. Це іскусственна вентиляція легких при помощі маски.